Спецпідрозділ Тимура бере участь в абсолютно різних операціях: це Донбас, це Запорізька область, це була Херсонська область, спецоперації в Криму е, і так далі. Крайні операції це е, дорога життя в Авдіївку і оборона Вовчанська. Чи правильно я розумію, що в двох крайніх операціях ви брали участь? Так точно. Чи можете розказати більше про вашу роботу у Вовчанську, е, яке перед вашим підрозділом взагалі стояло завдання? У нашего непосредственного подразделения была задача изначально заминировать определенные участки местности, вот, чем мы и занимались, а потом уже непосредственно при наступлении РФ мы держали оборону на разных участках. Вот. А Крайне из таких больших операций, которая была, это мы удерживали центр Волчанска, огромную многоэтажку. Вот. Американский «Форбс» писал, что битва за Волчанск — это пехотная мясорубка для россиян. Чи корректно такое утверждение, на вашу думку? На каждом сантиметре э, Волчанска э, нам приходилось уничтожать врага. За каждый сантиметр мы там боролись. Как россияне прорвались в Вовчанск? Как они взагалі там действовали? Ну, на самом деле они действовали довольно хитро. Вот, э, и... Это была тактика авдеевского направления — больше брать мясо. Вот. Основной день у них был — это огромное количество БПЛА в воздухе. И что я заметил, если в Авдеевке они кидали КБ полуторатонные просто, то сейчас их тактика сменилась на то, что летают дроны. Кидается кап э, тонны, и потом э, мелкие кабы застилают э, поверхность. Вот. Потом уже заходит какое-то количество пехоты, и вот так вот наплывом, день за днем. И, це нон и это нон-стоп? Это нон-стоп, да. Чому росіяни змогли так швидко прорватися Вовчанську? Адже ну якби про підготовку росіян до наступу на Харківщину. Ну, зняли ну всі, тому що навіть медіа про це писали. Тому що два місяці нам не давали по ним працювати. У них було велике э, скоплення на границі, і був запрет на роботу американським вооруженням. Тобто вони могли бити за да, кордон по них? Так, американським вооруженням. Все правильно, їх вооруження. Э, Так как они действовали, допустим, ланцеты, так как они работали с ланцетами, э, с кабами и мелкими кабами, то какой бы ты ни был профессионал, какую бы ты оборону ни держал, э, ну, тебе не поможет э, там никакой блиндаж от каба, допустим, ну или артиллерийские установки будут стоять, ланцет это баражирующий боеприпас, который ищет просто свою цель и летает, вот так. Uh, Когда ваш підрозділ вышел из Вовчанска, приблизно? Uh, честно, не помню уже по датам. Но За... мы были до самого крайнего дня, до приказа. Это конец червня где-то? Честно, не помню. Окей. Когда вы выходили, якою была ситуация в самом Вовчанске? Точно так же продолжались жесткие бои. Вот. Uh, я знаю, что наше подразделение сменило какое-то другое подразделение, поэтому нам дали приказ отойти. Чи зрозуміло вам взагалі, яка була мета росіян власне, наступу на Харківщину? Це щоб відволікти увагу від Донбасу чи якась інша мета? Це Я... ваша власна думка. Я розумію, що ви не. Я в основному стараюсь не думати про то. Какой их большой задум и что нужно делать? Есть участок, и есть горящий участок, и нужно выполнять те задачи, которые ставит руководство. И неважно, какой, какой сложности они стоят. Нужно их выполнить, потому что у нашего руководства есть загальный план, и мы должны этот план делать. От все. Тобто ви заточені на якісь тактичні дії, а не на більш да. стратегічні, правильно? Тобто, сенсу питати вас, чи ворог полишив спроби захопити Харків немає, правильно? Я думаю так. Що... Окей. В попередньому інтерв'ю ви розповідали, що ваш підрозділ тримав дорогу життя в Авдіївці разом із третьою штурмовою, і ви про це майже нічого не розповіли. Ну, Хотілося б все-таки дізнатися специфіку вашої роботи, вашої операції там. Нас тогда вызвали на коротком уведомлении, э, конкретно наше подразделение, чтобы мы туда приехали. Что такое короткие уведомления? Короткое уведомление — это когда ты тренируешься на полигонах, э, и тебе приходит сообщение, сегодня выезд в 6 часов, быть там-то, там-то, во столько-то, во столько-то. Ты приезжаешь и э, отдыхаешь какой-то промежуток времени и выходишь уже на боевую задачу поставленную. Вот день у день повідомили, что вы едете в Авдіївку, правильно? Да. да. То, что вот. вы там делали? Там настолько менялась ситуация, что та задача, которая ставилась с самого утра, уже была не актуальна в обед. И поэтому, когда мы туда приехали, задача была поставлена удержать эту дорогу и дать нашим войскам выйти. Потому ми держали оборону. Тобто, ви забезпечували вихід да. збран... Угу. Яку тактику власне застосовували росіяни, коли ви там були, і яку зброю вони там використовували? На Так. Да. Uh, Тоді <кхм> тактика русских дуже сильно помінялася. Вони почали політротонні кабы і штурмуватися огромним количеством піхоти. Сначала кап, потом а, пехота? Да, сначала бежать. кап, потом пехота. И количество пехоты могло, ну, просто всех удивить. Ну, это, знаете, как в компьютерных играх, реально, когда орда какая-то наступает куда-то, вот. Им не важно было на э, какую-то тактику, они просто перли вот все. И на втраты, я так понимаю, они да. не взважают? Да. Вот вы, власне, сказали, что що... Дізналися про том, что будете ехать в Авдіївку у той день, когда вы, власне и поехали. Такая оперативность — это, в классика для ваших ну, спецопераций? Такое бывает, но ну, не всегда. Ну, бывают моменты, когда могут сказать, что вы сегодня вечером сказать, куда, ты приезжаешь уже по местности, тебе доводят план, и ты его выполняешь. Конечно. А бывает такое, что есть определенное время для подготовки. Для подготовки ты готовишься делается план, обсуждение і приступаем к виповненню задачі. Все поразно. Чи можете детальніше власне, розповісти про саму підготовку до операції, типу що входить у цю підготовку? Поки збираються розвіддані, групи, які собирають ці розвіддані, ті бойцы, які не заняты, скажем так, сбором цих даних, отрабатывают свої бойові навыки на полігонах. Э, Если есть какой-то, скажем так, уже известный задум, если мы знаем, где мы будем действовать, это может прорабатываться на полигонах, либо еще где-то. Такие операции, как, допустим, десантные слодок, то люди катаются на лодках, тренируются десантироваться, проходят злагоржини. Как-то так. <говорит> Че вы игровые методы застосовываете подготовке? <говорит> у моего подразделения не было такого. После реализации собственной операции, чи робите вы анализ своих действий, анализ своих помилок? Всегда. Всегда каждое подразделение делает анализ всех пройденных операций, где мы можем что-то улучшить, и как бы мы могли операцию там, не знаю, провести более успешно. Взагалі, анализ помилок – это важная штука на войне? Конечно пояснить свою, свою точку зор. Ошибки есть, скажем так, не только у нашего подразделения, но и есть ошибки у врага. Все эти ошибки нужно рассматривать, их нужно изучать, чтобы быть более опытным. Это так. До начала полномасштабной войны У своїх перших інтерв'ю ви дуже багато розповідали про полонених, як ви росіян брали у полон, що вони вам розповідали. Чи за останній час ви брали когось в полон? Ні, за останній час ні. мої побратими брали, і що ну, вони там розказували, мені неізвісно. тому що всі пленні передаються э, определенним людям, які з ними уже ага. Просто Мені було цікаво, що вони зараз на третьому році повномасштабної війни говорять, бо раніше вони не знали, куди прийшли. Да? Чтобы закрыть этот блок, э, какой особый для вас был наискладнейший бой в полномасштабной упомянутой войны? Такой был. Я не могу об этом говорить в бою, потому что он по сей день остается секретным. Но это был были самые трудные сутки, наверное, за всю войну. Ну как-то так. Чему вин? А, почему? Потому что по нам тогда работала абсолютно. Э, Абсолютно все виды артиллерии, по нам работала разная авиация, истребители, вертолеты, по нам работали танки, на нас наступала пехота, было все. За сутки было абсолютно нон-стопом все.